Всем привет! 4 декабря 23 года. Поднимаюсь на мост станции Одинцово, первый центр. Сейчас я иду на электричку. Через 10 минут должен быть экспресс по расписанию. С Можайска до Белорусского вокзала. Он стоит Аэроэкспресс, но он нам не нужен. И поедем именно на экспрессе. Вот стоит еще 2. Сейчас тем временем ждем нашу Б2Д экспресс. Да, прошу прощения за кашель, немножко приболел. Надо просто по делам сейчас съездить. И все. Поедем мы до станции Славянский бульвар. Вот, с остановками Сколково, Славянский бульвар. Я, кстати, не знаю, правда это или нет, но я заходил на Яндекс электрички, и там говорили, типа, что будет это с 10 декабря по будням возвращаются экспрессы Одинцово, Белорусский вокзал, который, как вы помните, 21 августа этого года отменили полностью. Сейчас, наверное, их вернут. Поезд первого диаметра на Икшу через станцию Лобня отправляется со второго пути. Вот, через 4 минуты Икша и через 9 минут наша. Курение в помещениях вокзала на посадочных
Да, теперь, чтобы разблокировать карту Тройка, надо 200 рублей заплатить. То есть раньше было бесплатно. Вот. А сейчас надо заплатить 200 рублей. Так выглядит станция Одинцово. Вот эта вот платформа для поездов до станции Одинцово. Ну, для поездов МЦД. Вот эти вот пути. 5-й путь. Это МЦД. Вот эти вот дальние пути. Первый путь. Это Голицыно, Кубинка, Звенигород. Ну и так далее. Там дальше Одинцово. Но вот эти вот пути. Электрички на Москву, которые. Но вот, кстати, иногда, когда вот у дальних электричек обед, то вот дальние одинцовские электрички, ну, белые, не Иволги, хотя Иволги иногда тоже, вот они иногда останавливаются вот на этой платформе. Вот и ТП-2Д до Икши наша уже следующая будет. Так как у меня билет на экспресс я купил. ТП-2Д 99 до станции Икша. А вон едет Иволга МЦДшная. Вот она сейчас будет у нас свернуть вот сюда. А вот видите, она поворачивает на нашу платформу, так как следующая электричка идет на Голицыно. Да, вы себе там часы раз не кидали, вот. Поехал. Ну вот, кстати, Иволга 2.0. Я, кстати, в этом году катался на Иволге 3.0 по третьему диаметру. Она мне довольно-таки понравилась. Видео можете найти у меня на канале. Ну, через 5 минут у нас электричка, значит через 4 уже. Пассажиры Аэроэкспресса. Внимание! С 30 ноября по 8 декабря после 10 часов вечера увеличен интервал движения Аэроэкспресса до 1 часа. Изменено время отправления первых и последних поездов. Для поездок в аэропорт Шереметьево пользуйтесь автобусами Аэроэкспресс от станции Ховрина. Подробнее на сайте Аэроэкспресс. Вот, через 4 минуты наша электричка. Пассажиры первого диаметра. Внимание! С 30 ноября по 8 декабря после 10 часов вечера на белорусском направлении интервалы движения поездов увеличены до 20 минут. На Сагаловском направлении до 1,5 часов. На участке Бескудникова-Лобня поезда в обе стороны следуют по одному пути. На участке Дикунина-Лобня часть поездов следует с отменой остановок. Подробнее на информационных табло на станциях и сайте ЦППК. Славянский бульвар, Белорусский вокзал, электробус до станции Голицын, отправлением в 12,
прибывает на первую платформу. Поезд проследует к остановке. Жаворонки, дальше, дальше. Жаворонки, дачная Голицына. Вот это место. Вот это, кстати, вагон Иволги второго поколения. Она поедет, по-моему, после нашего экспресса. Нет, осталось подождать немножко. Вот, кстати, металлический офис тех. И вот он видит наш экспресс, кстати. ПД 105. Поезд следует до станции Белорусская со следующими остановками: Сколково, Славянский бульвар, Белорусская. Осторожно, двери закрываются. Следующая остановка Сколково. Рублей. 130 рублей. Что у вас еще есть? Чего? Есть у вас? Да, есть 140 рублей. 140. Можно. Аленку еще? Молочная. Сахар. Порошок. Все правильно, конечно. А я даже все вынес. Вообще голова. Сахар сказали парочку? Вообще никак. Так, 300 рублей. Уважаемые пассажиры, не забывайте прикладывать карты к турникетам или валидаторам на входе и выходе со станции, иначе их заблокируют. 130 рублей батончики все. Хоть 140 уточним. Говорит, 130.
сухарик. Все, сейчас уже у дальних электричек так называемый перерыв, обед. Сейчас будут ходить только поезда от и до станции Одинцово. Да, еще раз прошу прощения за кашель. Сколково. Следующая станция Славянский бульвар. Поезд следует до станции Белорусская со следующими остановками. Славянский бульвар, Белорусская. Осторожно, двери закрываются. Следующая остановка Славянский бульвар. Все, следующий Славянский бульвар. Минут через 5, по-моему, мы уже будем там. Через 5, через 7. Столько уже снега. Солнышко немножко есть, хорошо. Сейчас мы до Сетуни едем по вот этим обычным путям. Возле станции Сетуни перестраиваемся на экспресс-путь. Потому что как бы есть вероятность, что мы догоним вот эту вот электричку, которая шла до Икши. Вот еще раз прошу прощения за кашель.
ласточка. Обычный П2Д до станции Одинцово. Вечером бывает экспресс ходит по обычному маршруту. Да я в принципе даже на 4-м диаметре мне так попался Т4М экспресс по обычному маршруту до станции Поклонно. Также можете найти на моем канале. Как говорится. Конечно, я не ехал на 1-м диаметре на экспрессе по обычному маршруту. Нет, к сожалению, не попадалось ни разу. Вон и Волга. Внимание! С 1 декабря изменение условий разблокировки карты «Тройка». Подробнее в кассах и на сайте ЦППК. Пересесть. Так как сейчас мы будем перестраиваться, насколько я помню, на экспресс-пути. Здесь почище стекло. Просто замерзшее. Следующий Славянский бульвар. То есть мы сейчас рабочий поселок проезжаем и Кунцевскую. Перестраиваться должны на экспресс-пути. Пересадка на Аэроэкспресс на всех станциях до Белорусского вокзала. Рано еще. Что только рабочий поселок.
Так, что надоело кашлять. Рублевское шоссе, вот оно. Кунцевское, как говорится. Рублевка, а там Можайка. Это на станции Кунцевская, а мы проезжаем. Кунцево, Ланцево, хорошо, что сохранили. Вообще успели пора бы уже. Вот он, дублер Кутузовского проспекта, кстати. Тут как-то платная дорога, вот как дублер считается. До Смоленска 375 километров отсюда. Славянский бульвар. Пересадка на Арбатско-Покровскую линию метро. Ну, значит, мы по обычному пути поехали с вами. Что необычно для экспрессов. Красавчик. Электропоезд первого диаметра номер Можайка, Москва, Беларусь, отправится в 12 часов 28 минут. Со второго поезд проследует Москва, Беларусь. Электропоезд первого диаметра номер 960 Москва, Беларусь. Отправится в 12 часов 30 Поезд проследует
Всем спасибо за просмотр. Подписывайтесь на канал. Всем удачи. Всем пока. До новых встреч. Не болейте.